Операционная система, которая влезает на дискету. И это не MS-DOS. Да-да-да, представляете, графический интерфейс, браузер, доступ в интернет и даже просмотр видео. Все это Calibri OS. Самая миниатюрнейшая операционная система, ядро которой может поместиться даже на дискету. Дорогие друзья, это очень актуально, советую присмотреться. Из-за того, что вы обожаете слушать треки Киллнерины и смотреть ESLOP, компьютерное железо очень сильно дорожает. Так что, возможно, скоро нам придется переходить на Pentium 2. И именно на таком компьютере мы сегодня с вами пощупаем Calibri OS. Но сначала огромная благодарность Максиму Краснянскому, нашему постоянному продюсеру. Ну и немножечко базы. Что же такое Calibri OS? В начале нулевых финский разработчик-энтузиаст Вилли Турьяма разрабатывал систему Minuet OS. Не надо тут смеяться, слово Minuet это такой танец. Это была тоже миниатюрная операционная система. Но потом мнения разделились. И наш российский программист Евгений Зайцев решил сделать отдельную ветку с открытым исходным кодом и назвал ее Calibri OS. Дело было в 2004 году. И с тех пор независимое сообщество продолжает развивать эту операционку, добавляя в нее всякие новые фишки. Несмотря на то, что операционка очень маленькая, она имеет возможности сети, поддерживает почти все существующие файловые системы и пригодна для самых разных задач, которые мы сегодня и посмотрим. Сама система написана на ассемблере, за счет чего система имеет минимальные системные требования и может завестись даже на калькуляторе. Проект развивается открытым сообществом энтузиастов, и хотя команда разработчиков и небольшая, но весьма активная. Так давайте же взглянем на это чудо инженерной мысли, которое помещается в спичечный коробок. Ну тебе и аллегория, Владлен. Ставим компакт-диск и запускаемся. Поехали! Итак, давайте запустим наш кудахтер и посмотрим на это чудо инженерной мысли. Так, чтобы автоматически не запустилось, нажал кнопку. Нас приветствует тут такой экранчик, которым показывает там режимы загрузки. Мы можем выбрать видеорежим, и будет ли видны жесткие диски BIOS, ну и так парочка настроек. Calibri OS не предоставляет никаких гарантий, разрабатывается независимым коллективом. Итак, нажимаем Enter и... Мы даже не успели ничего прочитать, но мгновенно у нас включилась винда, хотел сказать. Нет, это, конечно же, не винда. Calibri OS. Вот с таким интересным задним фоном. В режиме 1024/68, 32 бита. И тут сразу куча всего. Кстати, если запустить на плюшевой видеокарте, будет очень интересный эффект. Система у нас запустится в режиме 256 цветов и 320 на 200. Причем рабочий стол будет такого же размера, просто его можно будет вот так вот прокручивать. Довольно интересный вариант. Написано, что даже можно запустить на EGA и CGA. Вот это правда интересно. Это мы обязательно попробуем потом. Ну а вернемся в нормальный режим. Итак, что же у нас тут есть? Чего у нас тут только нету? Смотрите. Это Total Commander? Да, смотрите, Total Commander. Правда, пародия. Calibri File Manager. Но реально похож на Total Commander. Можно посмотреть, что у нас на диске. Знаете, обожаю Total Commander, пользуюсь им постоянно. Раньше пользовался Norton Commander под DOS, а на винде Total Commander Must-Have. Первое, что устанавливаю всегда. Куча каких-то файлов, неизвестным расширением. Ну, в общем, понятно. Файл-менеджер как файл-менеджер. Системник. Жесткий диск какой-то даже есть. О, смотрите, тут даже виден наш жесткий диск. А можем посмотреть какие-нибудь картинки или музыку. MIDI. Не воспроизводится. У нас, видимо, наш Sound Blaster что-то он не очень поддерживает. Типа воспроизводится, но типа не воспроизводится. Хорошо. Ну, для операционки на 100 мегабайт это довольно-таки круто. Умельцы устанавливают ее даже на дискеты. Вот еще какой-то Elite File Manager или Elite. Тут же еще есть FAR для любителей классики, так скажем. Ну, считайте Norton Commander. Абсолютно неизвестные мне типы файлов. Нет, тут PNG я вижу. О, да, действительно. Можно кастомизировать, наверное, эту систему. Демки, ну, до этого мы сейчас дойдем. Калькулятор, очевидно, просто считает. О! Давайте проверим, правильно ли он считает. 5 плюс 3. 8. А должно было быть 7. Нет, да, действительно должно было быть 8. Извиняюсь. TinyPad. Ну, это обычный блокнот, я так понимаю. Тут есть русский? Да, пожалуйста, из коробки. Привет. Да. Ой, зачем я его свернул? Я так понимаю, да, тут принцип такой же, как в Windows. Почему я не могу его закрыть? Он, наверное, меня спрашивает, сохранить или нет. А где он это спрашивает? Нет, не вижу, чтобы он спрашивал. А, да, вот, сохранить. Очень очевидно, я бы догадался. Сохранить нет, не надо. C-Edit, это, я так понимаю, редактор для программистов, редактор кода. О, Paint, пацаны. Animate Graphic Editor. Да, действительно, Paint. Ctrl-Z тут не подвезли. Нет хоткея на отмену. Это очень хороший редактор, прямо вот шикарный. Ну-ка. Так, выбор. А тут нету каких-то готовых цветов? Видимо, нету. Ну ладно. Как мне до верха тогда рисовать? Или это и есть верх?
Хотел сделать автопортрет, получилась какая-то лажа. Понятно. Сохранить? Он даже не спросил, хочу ли я сохранить, а вдруг я случайно нажал. Так себе операционочка. Дополнительное программное обеспечение. Интересно. Это, я так понимаю, что-то типа App Store или нет? Инфо 3D версия. Понять не имею, что это такое бит. Метроном. Интересно. Ладно. Сейв диалог. Что это такое? Понять не имею. Отменить. Вот, пожалуйста, читалочка есть. Можно читать книжки. Пример. Открыть. Авто. Выбор кодовой страницы. Ну да, короче говоря, читалка. То есть можно, в принципе, предустановить на планшет и читать книги. Интересно, кто-нибудь читает книги в 21 веке? Если есть такие, напишите. WebView, я так понимаю, это браузер. Официальный сайт. Веб-страница недоступна. Но да, как подключиться к интернету с помощью этой программы, понятия не имею. Смотрите, какой симпатичный нянкет в виде планеты Земля. Еще какой-то NetSurf, тоже, очевидно, браузер. Да, очевидно, это браузер. Даже интересно, как бы он работал. Или это не браузер? Нет, по-моему, это браузер, но просто он не очень работает. Даже есть консоль у него. Тут какие-то системные штуки, типа дебаг, какой-то div-tool. Сложно. Это для программистов явно. Дебаггер вот есть, пожалуйста. Ну ладно. Это, я так понимаю, игры. Давайте посмотрим, во что играют на Калибре. Начните новую игру. Easy. Я знаю такую игру. Это аналог игры Ветка, где надо соединить две трубы так, чтобы вода, видимо, протекла из одной в другую. Интересно, надо задействовать все элементы или достаточно некоторых? Ну вот я их типа соединил, но, видимо, протечка у нас тут имеется. Ну, вот, пошла водичка. Водичка пошла. Значит, все правильно сделал. Ну, короче, я выиграл. Игра простенькая, но довольно прикольно. По крайней мере, игра Ветка оригинальная, если вы такую видели. В 90-х еще. Мне очень нравилось. Так, что еще у них подвезли из игр? Начать игру. Это тоже игру я знаю. Здесь надо отхватывать квадратики, чтобы освободить все поле. А если в мою линию врежется вражеский квадратик, то у меня крышка. Подобную игру я тоже играл в 90-е, но там не просто открывалось поле, а открывалось поле, на котором нарисована женщина в костюме, в котором обычно нормальные люди ходят в баню. Ну, то есть голая. Вот такой бы скилл Нерина, вот это было бы здорово. Привет, пацаны. Чё, как дела? Да, на той игре я приловчился раскрывать поле. Но тут уже сложнее. О, смотрите, я придумал чит. Долго, но эффективно. И неинтересно. Так и чё? Там, когда оставался в той игре, когда оставался маленький фрагментик, уже можно было как бы остановиться. Все, я проиграл. Остановиться, и открывалась вся женщина. Тут нет женщины, поэтому играть смысла вообще нет. Так, а это что? Филлер, да? Так, а как в него играть? Вот тут, да, нажимать? Так, фиолетовый. Вот я отсюда начинаю. Зеленый, фиолетовый. А соперник почему не ходит? В той игре был соперник, он тоже заливал. И твоя задача залить как можно быстрее все поле. Игра называлась Филлер, потом Моздос. Слушайте, вам это интересно? Может быть, я как-нибудь сниму видео о том, какие Моздос игры я в детстве играл? Я имею в виду простенькие такие игры для 386-го. Дайте знать в комментах. Я их все равно все читаю. Тут ограничено количество кликов, типа, да? Понятно. Хорошо. Ну ладно, сейчас я попробую затащить. Филлер я играл неплохо. Ну тут уже как бы... Проиграл. Один раз неправильно сходил. Потому что я первый раз протестил. И как раз у меня бы хватило 25 ходов. Если бы я не протестил, как в это играть. Судоку. Нет, это для слишком глупых людей, не будем. Вот. Ничего себе, крестики-норики. А как такие играть? Я должен от края до края? Это не крестики-норики, это какая-то гамоку. Нет, это мы не знаем, что такое. Костилка. Для Calibri.os. Представляете, кто-то даже реально заморочился и сделал игры для такой маленькой, самодельной, считай, операционной системочки. Ну ладно, давай. И что-то надо делать. Или это типа как игра Supaplex? Нет. Типа я вот так вот еду, но не могу, наверное, выезжать на пустое, да? Да. И надо скосить все поле. Понятно. Принцип понятен, но не могу сказать, что мне это очень интересно. Давайте посмотрим, что еще тут есть. Это же динозаврик из Google Chrome. Это забавно.
И очень, кстати, злободневно, даже какая-то мета-ирония. У меня как раз нет в этой ОС-ке никакого интернета. Ну хотя бы, да, и даже Google Chrome нет, ну хотя бы динозавр все еще на месте. Интересно, интересно. Жалко, сейчас такого динозаврика в Google Chrome нет. Бэм. Game over. Вау, ничего себе. Отошел по делам на минуточку, возвращаюсь, а тут такой хранитель экрана, вот это скринсейвер. Боже, если долго смотреть в центр, то такое ощущение, как будто поел маринованные грибочки от Ивангая. Ну ладно, возвращаемся. Что там у нас? Floppy Bird. Пробелом. Слушайте, Flappy Bird-то была сложная. Это вообще какая-то нереальная. Да что за скорость-то такая? Я хотя бы одну трубу пройду. Да. Нет. Так, понятно. Эта игра способна вырвать нервы у кого угодно. Классические пятнашки. Кликтрис. И что это? Типа, где много цветов сокращаются и сверху ссыпаются, да? Понятно. Ну, интересно. От 3, да, цветов? Нет, прямо от одного можно. Угу. Ну, что-то вроде того филлера, но немножко другой вариант. Ну, змейка, очевидно, что это такое. Это змейка. В общем, самый базовый набор игр, который потребуется нам после апокалипсиса. Ну, я думаю, что эта операционная система разрабатывается для того, чтобы пользоваться ей после апокалипсиса. Господи, как она ускоряется. Оп! Оп! Неплохо. Змея укусила себя за хвост. Да, я хочу укусить себя за хвост. Ну, Тетрис. Не думаю, не нужно объяснять, что это такое. Какое-то, мне кажется, слишком широкое поле, вам не кажется? Реально какое-то слишком широкое. Чемпионат по Тетрису. Угу. А как двигать? Мышкой. Ой, мышкой, клавой. Господи, какой input lag-то, как это играть? Ха-ха, я выиграл. Глупый компьютер, ты такой глупый. Это тоже мне искусственный интеллект. Вот Скиллерина, если бы я сыграл, вот было бы круто. Ну, морской бой, понятно, что это такое. Расставляем корабли и играем. Угу. Самое крутое из графики в этой игре — это ее иконка. Ну и понятно, я так понимаю, обычный сапер. Да, без возможности сразу начать с нормального места. Вот. В общем, дефолтный классический саперчик. Окей, понятно. Ну что ж, тут мы посмотрели все на рабочем столе. Что тут есть в меню? Есть какие-то демки. 2D демо. Фрактал Мендельброта. Да, действительно, фрактал Мендельброта. У Нигири есть очень интересное видео про эти фракталы. Глаза. Эй, ты что палишь? Ты что за моей мышкой палишь? Он смотрит в одну точку. Это можно закрыть? Да. Труба. Вау! Это даже уже не 2D, это какая-то 3D, потрясающая 3D графика. Я понял, это визуализатор для Winamp для бедных. Компьютер у нас, кстати, 233 Celeron. Плазма. Почему плазма, не очень понятно. Ну, пускай будет плазма, раз так сказали. Спираль. Вот это как раз тот самый скринсейвер, который мы видели. Move back. Двигающиеся квадратики. Это реально выглядит как демки, знаете, для всяких Sega, ZX Spectrum, которых очень полно на YouTube. Под потрясающую музыку. Здесь почему-то музыки у нас нет. Это индикатор загрузки процессора. Понятно, ясно. Даже индикаторы вентиляторов. Недоступны никакие вольтажи. Странно, я думал, эмулятор поддерживает все. Genuine Intel, 333 МГц, да. 194 мегабайт свободной памяти. Тренд-тест. Количество треугольников. И тут видно, сколько их. Много. Боже, у меня чуть глаза не свело от этого зрелища. Паутинка. Немножечко, трошечки подлагивает. Но так, в общем-то, ничего. Фейерверк. Ошибка. Неподдерживаемая инструкция процессора. Понятно. Это надо на каком-то более современном ПК. А вот это, кстати, выглядит довольно красиво. Водичка. Водная рябь, водная гладь.
Уверен, Онигири смог бы рассказать, как именно это устроено, и даже написать код. И какой-то Бадхарбот тоже не поддерживается. 3D демки, скринсейвер. Вау! Слушайте, а вот это выглядит реально круто. Как называется такой вид графики, кто-нибудь в курсе? Точечная 3D. Ну, выглядит потрясающе. Знаете, на что это похоже? Если вы когда-нибудь видели китайские шоу дронов, вот они вытворяют такое, только IRL, где летают дроны на самом деле и светятся. Черт, хотел бы я посмотреть на такое вживую. Ну ладно, хотя бы это. 3D лабиринт. О, welcome to the Windows. 95, ничего, врезался. А, я им управляю. О, смотрите. Оно управляется мышкой. Причем каким-то очень странным образом. Камера сама движется в ту сторону, в которую находится указатель мыши. Не могу сказать, что это удобное управление. Я бы сказал, это супер неудобное управление. Но это играется. FPS, конечно, не потрясающий. Ну, что вы хотели от 333-го Целерона? Что маемо, то маемо. Окей. Ладно, понятно, понятно. Это вам не Half-Life 3, конечно. Достойная замена Half-Life 3. 3D куб. Вау. Это 3D куб. Познакомьтесь. Алиса это окорок. А, он тоже реагирует на мышь, да? Ага. Да. Вот такой 3D кубик. Замечательно. Прекрасно. Пошел вон. Трассировка лучей. О, рейтрейсинг. О, рейтрейсинг не поддерживается на нашем Целерончике. На нашей S3 вирш видяхи. Просмотрщик 3DS тоже не работает. Модельки не посмотрим. Шестеренки. Шестеренки. Их можно крутить. Вот это потрясающе. Потрясающе. Феноменальная, как говорится, 3D графика. Вот теперь 2D. 2D графика. 30 FPS. 3D волны. Ну, волны и волны. Ну, кстати, прикольно. Слушайте, интересные демки, интересные. Есть чем заняться тут, посмотреть демки. Смотрите, кстати, сколько здесь редакторов. Редактор иконок, редактор Animage. А, мы его смотрели. А что за редактор иконок? Действительно, можно рисовать иконки разной степени красоты и сохранять их как ико. А куда он сохраняется? Файл сохранить. А, вот. Icon 3 PNG. Угу. Вот эти вот уведомления как-то очень странно они придумали. Ну ладно. Просмотрщик фоток, наложение фильтров на фотки, я так понимаю. Открыть. Ну, давай вот что-нибудь. Home. Фильтр. Шум. Ну, и? А, он наложился, правда, шум. Ну, понятно. Это Photoshop по частям. Понимаете, тут рисовалка, тут фильтры. MIDI-плеер, аудиоплеер, видеоплеер, F-Play. Со звездочкой почему-то. Не уверен, что тут есть какие-то видео, чтобы посмотреть. HD 0, 1. Да, вот наш диск. Вот, AVI из Windows. Работает, смотрите-ка. Ну, работало до того, как я подвинул окошко. Детское пианино. А на клаве можно играть? Что за звуки? А, надо на английском. Потрясающе, потрясающе. Так потрясло, что аж вытрясло. Разработка. О, сюда лучше, ребята, мне не лезть. А то я сейчас еще кильнерину испорчу. Система. Виртуальные диски, терминал, консоль, сохранение образа системы, я так понимаю. Вот файл-менеджеры. Ух ты, смотрите, их тут гораздо больше, чем на рабочем столе. Эллоид. А, это он и есть, просто у него тут другая иконка. Даже есть офис, калькулятор, редактор, табличный процессор. О-хо-хо. Смотрите, Excel. Интересно, он работает как Excel. Что-то как-то у него мало функционала, я не вижу. Ну-ка, какие файлы сохраняет XLS? Ошибка сохранения файла.
Ну и, в общем-то, на этом, наверное, все. Нет, тут еще разное какое-то есть. Архиватор ANZ. ANZIP, наверное, имеется в виду, да? Бинарные часы. Что? Что? Пацаны, кто умеет пользоваться такими часами? Я еще знаю, слышал про мегаворлдское время, но десятичное. А вот такими часами я не умею. Тренажер. Че, клавиатуры? Тренажер для взрослых девочек. Нет, тренажер для взрослых девочек не включается, потому что у нас 0+ передача. Аналоговые часы, пожалуйста. Во, это я понимаю. Виджет. Как вот, смотрите, мы сделали только что Windows Vista. Класс. Таблица Менделеева. Ух ты. Интересно. Прям настоящая, да. Это выглядит как какая-нибудь контрольная по программированию. Чисто студент накатал, короче. Даже написано, кто когда открыл. Не открыт. Ну вот. Когда я учился в школе, она выглядела совсем по-другому. Очень интересно. Игровой центр. Ядрен батон, так много игр тут. Уровень 0. А где я? О. А чё, почему я не могу стрелять? Боже, ну и управление, это тоже студент сделал какую-то контрольную. Как тут заехать-то? Так она не едет туда. До этого ехал. Или нужно ехать именно, да, наверное, вот так. А красный кирпич, наверное, сломать можно. Я повернулся вверх. Боже, какая же кривая игра. Кто это разработал? Алло, ты как это попасть-то вообще? Ну можно как-то попасть? Иди сюда. Да невозможно это. Что за читы? Так, все, давай, вот, я смелый. Почему он не умер? О, умер. А это что? Не знаю, что это, но я это взорвал. База какая-то, что ли, походу? No, no, here we go again. Я когда-то пытался сделать танчики, у меня честно получилось лучше. По крайней мере, не проваливался в текстуры. Да ё-моё! Еще какие-то танчики. Лазер-танк. О, смотрите, тут уже графен. Первый уровень. Что-то надо делать. Мостик. О, я лазером их двигаю. Интересно. И как это сдвинуть? Ну, принцип-то понятен. Но как именно это делать, не очень понятно. Надо было еще один сохранить. Ну ладно. Бульк. Что-то на вас зависло, пацаны. А вот. Что? Тут есть Doom? Впрочем, чему я удивляюсь. Doom же запускают на любой микроволновке. Да, действительно, здесь есть Doom. По крайней мере, есть во что поиграть, если что. И он здесь хорошо работает. Doom на калибре OS. Впрочем, что я удивляюсь после того, как его запустили на тесте для беременности. Ничего абсолютно удивительного в этом нет. Кроме кнопки закрыть. Как его закрыть? Я понял. Вот так. И не на фуллскрин. Даже есть, смотрите, Quake. Вот почему образ диска весит 100 мегабайт. Наверное, большую часть занимает именно Doom. Ну давай, какой ты медленный, боже, зато на весь экран. Не, ни хрена, в окошке. Ну, большое окошко, по крайней мере. Что-то Doom шел гораздо лучше, чем Wolf. Кто портировал? Давайте их сюда. Попсихуйте. Да я уже попсиховал. Поразительно, но Doom реально работает лучше. Хотя он меньшего разрешения. Кстати, обратите внимание на разрешение. Это не 320 на 240. Это реально высокое разрешение. Я даже отчетливо вижу дверки, которые вдалеке. Тогда ладно, понятно, почему он лагает. Ой. Ладно, ясно. Как выйти? Опять полгода. Правду говорю. Что ж, в этой маленькой оське на случай ядерной войны действительно есть во что поиграть. Знаете, хочу пожелать успеха разрабам. Пускай они разрабатывают ее, допиливают, доводят до ума. Тем более я уверен, что они получают от этого удовольствие. И другие энтузиасты, которые им помогают, присоединяются к проекту. Так что всех только благ
авторам и успехов. Было очень интересно посмотреть. Надеюсь, вам, друзья, тоже. Поэтому поставьте лайк и напишите, поддержите нас любым комментарием. Если не знаете, что написать, можете просто написать «Владлен молодец». Это сойдет. Я читаю все комментарии. Ну а я попрощаюсь с вами до следующего нашего обзора. Всем пока и до встречи. Чем дальше все